Привет всем строителям каминов, печей. Ребятки, вот такой вот камин я построил. Вот, одному из заказчиков. Это будет камин под облицовку. В общем, вот так вот он горит. Вот, ровненьким, красивым огнем. Вот, зольник. Ребята, сам делал. Вот такой вот зольничек. Да, здесь можно регулировать подачу воздуха. Это я перекрыл, вот, открыл подачу, видите, лучше пошло. Вот, ну, можно приоткрыть его. Вот, приоткрываем, больше пошло. И там внутри, чтобы пепел, который падает с камина вниз в зольник, вот, чтобы он не на кирпич, а прям туда на металл, вы просто вытягиваете этот зольник и высыпаете в ведро пепел и назад засовываете его. Вот, ребятки, еще хочу в этом видео вам показать многие, да, из заказчиков, которые им делали там камин, вот, при подкидке дров они жалуются, что дым идет. Вот, ребятки, вот первая ошибка. Когда я спросил, что вы делаете, они говорят, мы вот делаем вот так вот. Вот. Сразу открывает, и дым сразу идет сюда. Ну, соответственно, конечно, ребят, будет идти дым, так как вы при резком открывании дверцы, вы воздух вытягиваете с трубы, и при этом, извините, дым возвращается обратно. Чтобы такого не было, ребятки, берем вот, приоткрываем немножечко, вот, примерно хотя бы вот сантиметра 2-2,5. Немножко подождите, чтобы воздух, тот что с комнаты, пошел в трубу, и потом медленно открываете. И все, ребята, вот вам дым. Ни в доме, вот, нету, а все идет в трубу. Вот, я даже при открытом вам показываю, что дыма нету. Вот, поверх. Вот такой вот каминчик, ребята, сделал с поворотной задвижкой, тоже сам делал. В общем, кому интересно, если кто хочет построить камин, пишите в комментариях, я отвечу на все ваши вопросы. Вот. Ну, в общем, как-то так вот, ребята. Каминчик неплохой. Вот. Все, ребятки, спасибо вам за просмотр. Комментируйте, ставьте лайки. В дальнейшем видео я буду еще показывать вам постройку, ремонт каминов, печей, мангалов, барбекю. Буду рассказывать, может, какие-то ошибки кто допускает. Вот. Вы задавайте вопросы, я буду отвечать. В общем, ребятки, всем спасибо за просмотр. Лайки ставим, дизлайки, обсуждаем. Для меня это очень важно, ваше мнение. В общем, всем удачи, пока.